В общем, я еду на сдачу печки. Так, что-то они тут придумали. Сейчас посмотрим. Ух ты! Здравствуйте, Василий Александрович. Здравствуйте! Приветствую наш дом. Что же здесь у нас? Вот, угощаем вас. Угощайтесь. Ничего себе! Вот это да! Так. Какие красивые русские люди! Наконец-то я дождался этого счастья! Это вам. Угощайтесь. Ну, ваше здоровье! Всё, давай. М-м-м. Спасибо большое. Дай бог здоровья вам. Вам спасибо. Так, что же у нас? Ух ты! А вот и наш шедевр. Как вы видите, горит. Очень хорошо. Стекло не затемняется. Здесь у нас, можно подумать, духовка, да? Но нет. Она как бы и духовка, конечно, но здесь еще и варочная панель. С термометром. И вот такая задняя стена. Делалось это где-то около 17 дней. Выглядит шикарно. А вот виновница торжества, Любовь. Ваше мнение? Я просто в восторге. Эти люди осуществили мою мечту. Спасибо вам огромное. Спасибо вам. Заказывайте. Хорошо. Рекомендуйте. Рекомендую. Я просто в восторге. Спасибо огромное. Да, я понял. Я хотел вот еще раз заснять, где еще увидишь такую красивую пару. Это просто невозможно. Ну и вот, как говорится, хозяин дома. Здравствуйте. Дорогие друзья, 2025 год. Топим этот печь-камин чудесный, реально чудесный и волшебный. Где-то около 3 часов. Полет нормальный. Пост, поэтому здесь, как вы понимаете, чай. Блин, здесь пирог с картошкой. А здесь камин, печь с дровами. Дай вам Бог здоровья. Ну что ж, дорогие друзья, топим уже где-то часа 4. По чуть-чуть, вот буквально по 2, по 3 полена. Вот хороший градусник. Наружная сторона у нас идет по Фаренгейту, а внутренняя по градусу Цельсия. Видите, по Фаренгейту у нас 200, а по градусу Цельсия сейчас почти 100. Но, ну, в принципе, дверка закрыта. То есть сейчас именно это говорит о том, что мы еле-еле топим. Почему? Потому что просушка идет. Значит, еще раз перед протопкой проверяем плиту, Да, чтобы ничего не было. Дверь обязательно нужно запомнить. Когда открываем дверь, немножко приоткрыть, чтобы... открывать, нет, смотри, когда открываем, допустим, нам надо подложить. Мы ее не распахиваем резко, а мы ее вот так приоткрываем чуть-чуть, даем воздух туда пойти, еще чуть-чуть, чтобы не потянуть за собой, потому что вот это все закоптится, если будете резко дергать. Понятно. Ага. Вот мы чуть-чуть открыли. Слушай,
А я такая думаю, блин, сейчас закоптится сразу Да. здесь. А нет, Но, кстати, я уже сделал немножко ошибочку. Смотрите. В идеале как лучше сделать? Смотрите. Чтобы вообще ничего не было, вот лучше еще вот эту нижнюю приоткрыть перед тем, как подкидывать дрова, чтобы напрямую шло. подкидывать. Подкидывать, растапливать, вот это лучше открывать. У нас вот, когда она закрыта, дым идет вот здесь, через низ. То есть печь будет вот с самого пола теплая. Когда мы открываем, огонь идет напрямую, ему легче, соответственно, меньше поддымления и всего такого. Вот, и мы уже вот так вот раз приоткрываем. Вот. Все нужно медленно, постепенно. Да, не надо дергать, это не веер. Подкинули. Спешить вообще в жизни. Да. Подкинули, можно чуть-чуть щелку оставить. И в это время уже идем, опять закрываем низ. Ага, вот туда. Да, вот эту. Приоткрыли, закрыли. Да. Вот эту, смотрите, вот эту. Значит, когда остались только угли, мы ее закрываем и чуть назад, вот так вот. Понятно. И так еще часик. Блин. Часик, а потом до конца. А потом уже до конца. То есть вот когда только угли, мы ее закрыли на пару сантиметров обратно раз. И часик так, чтобы не было угарного газа. Потому что угарный газ, он не пахнет. И чтобы просто не помереть, люди умирают, даже не понимают от чего. Потому что он не пахнет. Вот. Поддувало, чтобы было длительное горение. Вот делаем вот так вот щелку, не более сантиметра. Она будет потихонечку гореть. Если хотите побыстрее, чтобы печка прогрелась, чуть побольше делаем вот так вот. И все. Неужели мне такая красота? Боже, неужели у меня такая красота? Боже, правда, я не знаю. Я восторг. Да я просто счастлива. Дай бог. Вот видите, приоткрыл поддувало, да, и сразу все занялось. Потому что кислорода много. Да. Вот если мы подзакрываем печь, И вы знаете, вот, и вот так вот. честно говоря, я думала, сейчас затопим, сейчас вот этот вот дым пойдет, черная будет. Офигеть. Все отлично, да. То есть в целом ее можно топить и открытой, но открытой топить можно только лиственными породами. То есть вот сейчас мы растапливали елкой, да, там, или сосной, то есть хвойными породами. А березой? А березой, вот я сейчас подкнул первый раз, вот ее можно, это лиственная порода, с открытой дверкой. То есть если хочется прям совсем открытого огня, открываете ту задвижку заднюю, то есть нижнюю тоже, и можно прям с открытой дверкой топить. Ну это вот именно чисто визуализация. Тепла меньше от этого. Вот, Василий Александрович, вот закрыта задвижка летнего зимнего входа, открыта вот центральная. Я затопил уже, это, не поставил я стекло, вот стекла нету, вот она горит. Даже видно на видео, что дым, завихрение идет внутри. Сюда она не идет. Вот. Ну вот разгорается постепенно. Поддувало закрыто. Заказывайте, ставьте лайки. Как видите, делаем красиво, хорошо. Рекомендуют. Приедем, сделаем красиво, исполним вашу мечту.
А по нынешним временам, когда, понимаете ли, с газовыми трубами проблемы, неурядицы в стране бывают, печь это самое надежное. Всего вам доброго. Приглашаем в гости к нам.